Ты точно нажала? Угу. Короче, у нас очередная механическая клавиатура, которая называется Aula S98. Она стоила недорого, поэтому, наверное, многого ожидать от нее не надо. Светится симпатично, но с ней есть пара проблем, которые приведут к тому, о чем я скажу в конце ролика. Во-первых, она сейчас подключена по Bluetooth, и при этом на ней есть 3 режима. Она может работать через донгл, который есть здесь внизу, и который, да, красивенько прячется к ней вот сюда, в заднюю часть. Но он подключен, и она по нему не работает. И она может работать по проводу, который тоже сейчас подключен, и который тоже работает очень странно. Сейчас покажу как. И когда комп уходит в сон, разбудить его этой клавиатурой невозможно. Поэтому хорошо, что я отключал старую клавиатуру. Я по старым клавиатурам, по предыдущим клавиатурам помню, что есть режим переключения типа FN1. Это, видимо, проводной режим. Она без него не работает. Она сейчас типа выключена. Если ее обесточить и включить обратно. Кстати, прикольно, что в ней внутри аккумулятора, и здесь нету никакого разъема для батареек. А еще приятная вещь — это ножки. Есть маленькие ножки, есть большие ножки. Но вот мы ее сейчас включили, я не успел. Вот мы только что ее включили, и я нажимаю, она срабатывает. Но мы сейчас чуть-чуть подождем, на ней загрузится ее родной софт, который позволит ей красиво мигать. И все, она больше не работает как клавиатура. И даже на ней не срабатывает. Я вот нажимаю Caps, и он не включается. Я переключаю ее во второй режим. По идее, она должна начать работать через донгл. Но через донгл она не работает. Никак. И, наконец, включаем Bluetooth режим. Режим номер 3, но для этого нам нужно сделать забавные чудеса. Это выключение Bluetooth на компе, включение его обратно. И тогда наша клавиатура Aula S9830-3 может быть соизволит подключиться. Да, вот мы видим, что пуск заработал. Она, кстати, сейчас работает полностью от батарейки и при этом симпатично светится. Такая проблема, только Bluetooth. Может быть, думал я поставлю от нее драйвера, и она вдруг как-то сможет настроиться, переключиться и заработать. И идем на сайт Aula S98 Keyboard и смотрим первым делом официальный магазин, который появляется в Гугле. И мы здесь ищем клавиатуру 98. И мы видим здесь только F98 Pro, которая... это не Pro, это S. Какая-то малая версия. Но другой 98, что у нас здесь их аж 4 штуки, да? S98 Pro, которая тоже не наша, она с дисплейчиком. Может быть, можно от нее поставить софт попробовать, но я не пробовал. Есть F98, есть F98X, то есть S98 на официальном сайте просто нету. Я гуглю дальше и нахожу какой-то сайт aulastar.com, не знаю, насколько он официальный, и нахожу там S98 драйвер, качаю этот драйвер, устанавливаю, и вот что я вижу. Во-первых, клавиатура выглядит не так, как выглядит моя, то есть вот моя, на ней есть заглушка от дисплея, она совершенно непрозрачная, как здесь, но фиг бы с ним, да. Дело в том, что этот софт не делает вообще ничего, никакие кнопки здесь не нажимаются, и в трее только какие-то китайские символы. Раньше здесь еще была кнопка Sync, но она пропала, видимо, потому что я отключил ее по проводам. Поэтому все, эта клавиатура, вот что с ней происходит дальше.
У нас был на YouTube селективный ролик, который назывался «Бывает анбоксинг», а у нас боксинг. У нас очередной боксинг. Спасибо за внимание.